шаттл с Кемерово, обслуживание выжимного, замена тормозной жидкости полная, контур сцепления, чистка дроссельной заслонки, уже очень грязная, 3 года, говорит, проездил. Разбираем. Дроссельная отмыта. Продолжается разборка. На сливной крышке нет болта. Видно, что все уже. Это прям повезло человеку. Клапанная бежит. Прокладочка. Да, зря ты ее поднял. Я ее сейчас вот так вот сделаю. Коробка на столе. Крутится более-менее. Сальники сухие. Но в преддверии прошлых событий сейчас мы всем рекомендуем при проведении обслуживания все-таки заменять смазку по сальнике, чтобы потом не было таких случаев, что мы не предупреждали. Рекомендации теперь такие имеются. Сальник большой, мокрый уже. Маленький тоже. Так, ну вот такая ржавчина. Я все-таки думаю, что вот отверстие, да, когда моем двигатель, ну, как раз вот так бежит сверху. То есть или где-то может с капотом открытым стояло. Ну, в общем, скорее всего, при мойке двигателя через эти отверстия попадает вода. Ну и, наверное, все-таки, когда помыли автомобиль, не надо оставлять, двигатель имею в виду, оставлять в спокойном состоянии, покататься после мойки двигателя, чтобы это здесь все подсохло. Ну, в таком духе продувается. Нечетный целый. Не встретились. Не встретились, да? Сказали, нахуй надо, да? Опорный под замену. Нечетный целый. Ставим опорник такого плана. Качественный. Сальники первичного вала заменены. Коробка отмыта. Не хватает 2 клипс. Здесь такой порыв. Клипсы поставили. Проводим замену тормозной жидкости в тормозной системе. Прокачка. Насыщение влагой тормозной жидкости в тормозной системе здесь было 2,1%. Коробку поставили, сейчас тормоза прокачаем и калибруем. Шаттл 2015 года, пробег 158 377, проведено обслуживание выжимного механизма сцепления, заменен опорный подшипник, заменили тормозную жидкость в актуаторах сцепления полностью, тормозную жидкость в тормозной системе. Ну и остальное было на видео. Прошивки обновили. Все, сделали все калибровки, автомобиль готов к дальнейшей эксплуатации.